21 января 2015 года, около 15 часов 30 минут, в дежурную часть Жарневого районного отдела по линии 102 поступило устное сообщение о том, что по городе Кривом по улице Панкеева, в доме номер 19, в одной из квартир, издается неприятный запах. После вскрытия данной квартиры сотрудниками МЧС и сотрудниками милиции было установлено, что на полу, однокомнатной квартире, в комнате находился труп неустановленного мужчины с следами насильственной смерти. Было выяснено первоначально, что владелец данной квартиры часто употреблял спиртные напитки, находил товарищей возле дома, в животном районе, возле бара, возле кафе и приводил их к дону, и где они употребляли спиртные напитки. Данное преступление было совершено двумя лицами жителями жертневого района, которые выпивали в этот вечер с этим э, мужчиной. Вот после чего э, у них началась началась ссора из-за того, что они начали приставать к этому пожилому мужчине, просить у него деньги еще на выпивку. Они взяли, значит, у него в, в шкафу молоток. Вот и начали наносить удары молотком по э, э, голове и э, после молотка они наносили удары еще э, была маленькая табуретка и табуретка данный человек от полученных э, повреждений скончался 10 дней труп мужчины пролежал там вот однако же настоящий момент преступники задержаны. Санкция статьи, которая была внесена незамедлительно, это умышленное убийство, статья 115 Уголовного кодекса Украины от 10 лет лишения свободы.